Если вам интересна жизнь бородатой агамы и многих других ящериц, то подпишись на канал Ринтон, ссылочка в описании под видео. И напишите под любым видео в комментарии то, что вы от Алекс. Проведем эксперимент. Приятного просмотра. Всем привет! Вы находитесь на канале История жизни одной обезьяны. С вами Светлана. А это наш новый питомец. Беличий Савелий по имени Амур. Знакомьтесь, друзья. Абу хочет кукурузу. Тебя вкусненько. Вкусно, Абу? Да что, тебе мало, что ли? Отдайте кукурузу всю. Все отдайте.